Всем привет! Хочу показать момент один. Ездил, что-то у меня при нагрузке у меня какой-то дребезг появился. Сначала я думал, что это под панелью. Сын. Так, сначала думал, что это под панелью где-то у меня что-то дребезжит. Долго не мог найти. Появилось это в мороз. Но сейчас уже потеплело до -3. А все равно звук этот остался. Сейчас я его продемонстрирую. И покажу, что это. Я уже нашел. Облазил все, думаю, да что ж такое-то. Так, не знаю, будет слышно или нет. Ну, наверное, будет, потому что так вот здесь вот как-то. То есть получается, когда нагрузку даешь, вот сейчас у меня на ручнике она на задней скорости. Сейчас вот сцепление отпускаем. Слышно, не слышно? Вот, слышно, нет, вот этот момент? Куда вы подставить-то? Вот, я все думал, что же это такое. Лазил, облазил все. В итоге нашел. Все здесь снимал под панелью. Думал, может, что-нибудь там, какой-то провод или еще жгут. Думал, с этой стороны, думаю, где-то, может, здесь. Или еще где-то. Здесь под консолью смотрел. Так я ничего и тут не нашел. Оказалось вот в этом месте. Вот фильтр, где устанавливается в резинку. Получается, вот она резиночка сама. Вот там стоит. Там такой шпинек есть. И он вставляется в эту резинку. Вот резинка, видимо, со временем, что машине 5 лет уже, она, видимо, уже задубела. То есть она уже, ну, какая-то, видать, не эластичная стала. И вот внутри, вот в этом отверстии, фильтр там брякает. И получается, на неровностях, когда едешь, какая-то вот такая гребеночка появляется. Тоже думал, откуда этот звук. Все грешил, то ли рейка, то ли, блин, что-нибудь наконечник или еще что-нибудь. Хотя все нормально. Остальное. Вот, а это он вот в этой резинке там брякает. Вот сейчас хочу снять, либо подмотать что-то на этот шпинечек на фильтре, либо может какой-то шланчик одеть туда и поставить на место. Вот. Еще такой момент. Резинки вот эти. Вот здесь стоят демпферы, где ресивер крепится. Вон даже гайка одна открутилась. Когда движок капиталил, может, я затянул не так, как-то слабо. С этой стороны стоит на месте. Так, где вот она? С этой стороны у нас. Так, вот она. Вот она, получается, эта гайка. Вот там стоят резиновые демпферы. Резиновые демпферы. Вот они. В общем, они порвались.
То есть порвались с обоих сторон. То есть получается, сам впуск держится только у впускных каналов на крепеж у него. Сейчас у меня в данный момент. Чтобы поменять эти демпферы, надо снять впуск. Чтобы снять впуск, надо снять генератор, кондиционер, кронштейн генератора, кондиционера. И только после этого, вон там есть такой злосчастный болт, один крайний, только его можно выкрутить. После этого. И что-то мне вовсе не хочется этим заниматься. И вот я думаю, может сделать, как-то постараться ее отсюда изъять, вынуть вот эту штукенцию. И обычным болтом через гаечку как-то зафиксировать. Да, Ярослав? Вот, но это ладно, это мы займемся потом. А сейчас вот надо сделать вот эту вот штуку, где кузов через резинку крепится. Это брякает звук. Все, ладно, сейчас сниму, покажу. Так, ну вот снял я. Получается, вот сама эта штукенция. Вот нижняя часть, вот эта. Вот она. Это крепится к нижнему кронштейну. Вот это верхняя, которая крепится вот к этой резинке. Вот сюда. Здесь вот нижнее крепление этого фильтра. Так, сейчас посмотрим. Достанем эту резинку. Так. И посмотрим, как она здесь сидит. Ну, в принципе, достаточно плотно сидит она здесь. Здесь никаких люфтов нет, ничего нет. Отверстие ровное, не разбитое. Так, ну-ка поставим ее обратно. Может она вот самих вот в этих... Вот эта сама канавка какая-то проточена. Там какая-то пыль. Какая-то пыль резиновая. Может она об этот край стерлась. Так, сейчас поставим ее на место. Она в самом посадочном вот этом месте дребезжит. То есть фильтр-то встает туда плотно. Сам этот шпинек, отросток. А вот эта резинка, вот она брякает. И такой звук издает в салоне. Противный какой-то, дробный такой. Так, ну что сделаю? Наверное, все-таки я сейчас так и сделаю. Я сейчас, наверное, сделаю туда какой-то шланчик. Получается, одену вот сюда. Шланчик одену вот на эту штуку. Брызну силиконом там, в эту резинку. И плотненько, наверное, его туда затолкаю. Его в стороны раздаст. Получается. Ну, я так предполагаю. Сейчас посмотрим, как получится. И будет нормально. Так, что у нас тут? Как подушка наша живет? Подушка живет нормально. Да, свет, конечно. Я на улице удлинителя не делал. Думаю, сейчас эту штуку сделаю. Так что сегодня видео не про подушку. Но стоит. Стоит, работает. Никаких замечаний по ней пока нету. Никаких стуков, ни бряков. Так что наблюдаем, ездим. Так, ну в общем я пошарил там у себя, поискал. Нашел вот такую резиночку. Не стал я туда шланчик одевать, раз здесь плотно. Решил вот эту резиночку одеть вот в этот паз сюда. Вот так, туда его. Опа. Ну и если так рассудить логически,
должно там в отверстии в этом поджаться все. Она, конечно, чуть побольше. Вот так вот. Скорее всего, это все оденется, и то есть резинка будет как подкладочка вот в этом месте. Оденется и должно быть плотно. Сейчас посмотрим. Так. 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 Есть контакт. Все. Вот она оделась. Сюда. И все. То есть она стоит плотно. Все, резиночка, она там как роль прокладки, как роль шайбочки выполняет. И все. Ну и все, думаю, сейчас поставлю на место, и будет все четко. Там посмотрим, будет звук, не будет. Вот. Ладно, смотрим дальше. Так, ну все, поставил. Сейчас все плотненько стоит. Ничего не брякает. Сейчас заведем, посмотрим. Да, Ярослав? Так, эту штуку пока сюда покладем. Так, инструмент будет брякать, не будет. Так, ладно, давайте посмотрим. Ой. Так. Так, ну что, все, включаем скорость. Так, заднюю, на которой проверяли. Смотрим. Ну все, нету этого звука. Значит, действительно от этого фильтра, зараза, и было. Ну-ка, так вот поставим. Сцепление отпускаю, нагрузочку даю. Все, сейчас все четко. Вот такая вот небольшая доработочка. Доработочка, если так назвать можно. Мне кажется, ее сколько машину эту держи, столько и дорабатывай. За 5 лет я куда только не лазил, но вот нашелся еще один момент такой. Все плотненько, все хорошо. Да, Ярик? Лайкусик. Так, ну все на этом. Сейчас все соберу и все. Все, пока. Это все, что я хотел показать. А эти штуки, с этими штуками я что-нибудь сделаю потом в другой раз. Подумаю как. И тоже видос сниму. Потому что снять пустной ресивер у нас, это вообще просто ужас какой-то.